Здравствуйте, мои дорогие любимые! С вами снова канал Элайф или Школа Таро Альвиен на Яндекс.Дзен. Мы сегодня с вами погадаем на замечательную тему, извиняюсь за мою собаку, благословение, которое вы получите в ближайшее время. И гадать я буду вот на этом замечательном оракуле. Коробочку убираем. Напоминаю, что видео всегда актуально в момент, когда вы его смотрите. Даже если оно записано много лет назад, вы его нашли на просторах интернета, и значит оно актуально для вас прямо сейчас. И пока я выкладываю карты, я вас также приглашаю на наш канал. Канал Элайф, канал Школа Таро Альвиен, канал Гадания, Заговоры, Ритуалы Карина. Переходите на главные страницы канала, и вы найдете список самых популярных видео на любой вкус. Все они актуальны именно в момент вашего просмотра. И, соответственно, когда вы будете выбирать свою позицию, вы узнаете все, разрешите, все ваши проблемы, узнаете ответы на все ваши вопросы. Итак, первая позиция, вот такая вот коричневенькая брошечка. Вторая позиция, янтарная лягушка. Так, третья позиция, стрекозка тоже с янтарем. Извиняюсь за Демида. И четвертая позиция, вот такая фиолетовая брошечка. Итак, первая, вторая, третья, четвертая. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу. Выбирайте, потом переходите на свой тайм-код, а мы начинаем с вами с самой первой позиции, а остальные я убираю в сторону. Благословение, которое вы получите в ближайшее время с момента вашего просмотра. Вот такое у нас онлайн-гадание на оракуле сегодня. Итак, наша первая позиция. Ставим и смотрим ваше благословение. Смотрим ваше благословение. Карта показывает, здесь благословение будет вам явлено в том, что вы успокоите свой разум. То есть она буквально гласит успокоить разум. И она говорит о том, что есть такая наша современная жизнь. Она обычно беспокойная, она шумная, она изнурительная. И в последнее время, скорее всего, вы в такой вот прям круговерте жили, да, и в голове наступила каша, может быть. То есть карта, она показывает, что вы слишком беспокойны, что вы слишком, может быть, гиперактивны, и у вас не получается взять себя в руки. Поэтому ближайшее благословение, вот, которое вы получите, это ваша либо медитация, либо посидеть в тишине, да, обрести внутренний покой, именно с помощью того, что у вас будет возможность посидеть в тишине. Это важно. Да, Демид, ну хватит. Вот я сейчас не могу посидеть в тишине, потому что у меня есть собака. На самом деле в некоторые дни есть такой гром, да, в вашей жизни. То есть гром, молнии, все вокруг вас трясется, все вокруг вас, значит, шебуршит, вот как у меня сейчас. И когда человек так много, там, не знаю, испытывает разных событий, он много работает, он все время как белка в колесе крутится. Ему нужно, значит, все домашние дела решить, ему нужно там отдать дань своим там детям, да, отдать дань работодателю, нужно все там 10 дел одновременно делать. И потом начинается хаос, и потом начинается такое плохое состояние душевное. Для чего нужен отпуск? Да? Вот именно для этого. Чтобы вы успокоились, чтобы вы могли как-то прийти в себя. Вам нужно, может быть, даже, знаете, как освоить искусство медитации в будущем. Вообще, карта буквально означает, что вы можете пойти в отпуск, да, и успокоиться там. А можете просто
дома обрести вот для себя это искусство медитации и сохранять спокойствие даже в хаосе, даже когда вокруг все шумит, шебуршит, как у меня, да, или там просто жизнь как круговерть, все катится там в тартарары, или вам нужно решить 10 дел одновременно сделать, да, там все проблемы свои решить, и все равно вы будете спокойны при этом. Вот такой дар вам идет от небес. Вообще, наши основные представления о мире, они берут начало в наших мыслях и чувствах, а потом уже мысли и чувства становятся нашими представлениями. И когда наши мысли, они, все вокруг подавляют, то мы воспринимаем внешний мир плохо, да. А вот если бы у нас были хорошие мысли, если бы у нас были приятные мысли, спокойные мысли, надежды на лучшее будущее, естественно, мир бы выстраивался ровно так, как мы об этом думаем. И если бы у нас внутри было место, где всегда тихо, где разуму нечего сказать, разум молчит, и наши заботы, проблемы не важны, да, то, естественно, ваша нервная система, она бы отдыхала. И вот ваше благословение именно в этом, что вы вот это вот почувствуете расслабление, что вы отпустите какие-то свои больные ситуации, отпустите ваши основные проблемы и сможете уже переваривать их не так остро, как оно сейчас воспринимается. Ну вот такая вот у нас позиция номер 1. Да, то есть самое главное это именно успокоиться, и в этом благословение. А мы перейдем к позиции номер 2. Деминет. Позиция номер 2. Наша замечательная лягушка. И благословение, которое вот прям очень скоро будет в вашей жизни, появится в вашей жизни, да. То есть, может быть, высшие силы вам пошлют это благословение, и вы его скоро-скоро получите. Давайте посмотрим, что это, наконец. Угу. Я бы назвала все-таки эту карту заземлением, да. Здесь, пустить корни, укорениться, заземлиться, да, вот эта карта означает. И я как считаю, что самое главное благословение, которое идет вам в жизнь в скором времени, да, которое вы получите, оно в появлении чувства безопасности для вас. То есть вы сейчас чувство полной безопасности не ощущаете. Вы ощущаете, может быть, какую-то тревогу, вы ощущаете, может быть, даже какие-то паники, расстройства, нервы, да, вот у вас неврозы, может быть, вот такое. Или постоянное тревожное состояние за свое будущее, или там за будущее окружающих. Вот. Как бы вот вас что-то гнетет изнутри, вас что-то тревожит, и именно вот в безопасности-то вы себя и не чувствуете, а вам всего лишь нужно укорениться и заземлиться, то есть твердо стоять на ногах, да, знать, что вы держитесь за планету Земля, что вы никуда не отлетаете еще. И вот вам благословение-то и идет в ближайшем будущем, что у вас появится стабильность, корни, может быть, даже якорь какой-то бросите, и почувствуете доверие, веру, и даже, знаете, ощущение изобилия будет, потому что все-таки это такие мощные корни здесь, да, изображены. Карта вообще вас просит обратить внимание на то, как вы стоите сейчас на ногах, да. И вам нужно поверить, что о вас кто-то позаботится, или что-то позаботится, или высшие силы позаботятся, понимаете? На самом деле мир, он полон невероятного безграничного потенциала. И для вас явно хватит всех ресурсов. Вас обеспечит этот мир. Главное, вот сейчас, да, может быть, не очень приятные для вас обстоятельства, но они скоро изменятся. Вы ведь не жертва. Жизнь – это не то, что случается с вами. Это существует для вас, жизнь, да? И если вы иногда впадаете в негативное мышление, то вам это нужно срочно менять. Вас ничто не может сбить с ног. Просто помните об этом. В этом ваше благословение. И вам даже идет сообщение от этой карты, что вы в безопасности, и что вы для себя желаете хорошего, и это будет выполнено.
Все ваши надежды, мечты, они на твердой поверхности, на твердой почве находятся. И все это будет выполнено высшими силами. Вы чего-то для себя хотите поменять. Вы чувствуете себя сейчас расшатанным человеком. Все поменяется, Бог заботится о вас. Просто запомните этот момент, что Бог заботится о вас. И вы прям вот скоро это благословение, вы увидите это, вы почувствуете, что будет так, как вы хотите. И просто представьте вот по этой карте, будто бы от ваших ног в самый центр земли. Вот кто-то хотел прям Демида слышать, да? Вот смотрите, вы его слышите. Идут корни, идут корни. И эти корни напитываются из центра земли энергией. Энергия по этим корням идет вверх, в ваши ноги. И наполняет все тело. Вы почувствуете, насколько изменилось ваше положение. Вот даже сейчас, если это представите. Ну, такая позиция номер 2. А мы идем с вами дальше к позиции номер 3. Благословение, которое вы скоро получите. Наша стрекозка. Давайте смотреть, какое вы получите скоро благословение. Тут у нас прям такой Лёва, такой красивый, да? Такой прям шикарный. Сейчас подумаем, что он означает с вами, да? Что тут несет это послание? Мне кажется, что он просит вас пробудить в себе силу. Или пробудить в себе зверя, да? Пробудить в себе льва, может быть. И, соответственно, какое благословение в скором времени вас ждет? Это то, что у вас уйдут все страхи. Это то, что у вас решится какая-то невероятная проблема в жизни, которая очень долго не решалась и которая сейчас, вероятно, вас мучает. И также вы как будто бы победите своих врагов. Вы знаете, это действительно настоящее благословение. Иногда враг сидит внутри тебя. Иногда есть правда внешний враг. Но то, что победа за вами, судя по этой карте, это совершенно точно. Главное проявить силу, проявить отвагу, смелость. Нужно идти вперед, но даже если вы не знаете, куда вы идете, куда вы ступаете. Нужно смотреть своим страхом в лицо. Нужно проявлять мощь и силу. На сегодняшний день для вас это очень важно. И такой лев, да, Левочка, он все равно будет говорить о том, что вы центральная фигура, вы звезда наша, да, вы человек, которым можно восхищаться. И, естественно, в ближайшее время благословение в том, что люди-то заметят ваши таланты, ваши дары, и вы действительно будете в центре внимания, как у противоположного пола, так и у каких-то потенциальных, может быть, работодателей, например. Есть еще момент в этой карте. Возможно, что вы увидите настоящую магию. Но посмотрите, какой он весь, да, вот такой сверкающий в звездочках. Вы увидите настоящую магию. И главное от этой магии не ждать мгновенных каких-то результатов, потому что магия не работает вот так, да. То есть нужно нарабатывать навыки в магии. Но вы увидите магию воочию, то есть вы поймете, что она существует. И это тоже благословение для вас, потому что волшебство есть, оно присутствует в нашей жизни. Просто многие не верят в него. Вы знаете, вам явится кто-то сильный, возможно, кто научит вас этой силе. Благословение тут может быть в человеке, может быть знак зодиака лев, или олицетворяющим льва, вот такой сильный, яркий, да, у которого звериная мощь такая мужская. И вы тоже научитесь быть этим львом. Вы тоже научитесь вот этой храбрости, вот этой вот, знаете, вот напористой, нахрапистости, что ли, какой-то. И харизма, да, здесь харизма прет. Я как считаю, что все проблемы уходят, и главное, вот какая-то одна основная, да, вот, которая вам мешала, именно благодаря набору энергии, вот как будто бы. Карта такая яркая, огненная, энергия огня будет присутствовать в вашей жизни. Вот эти желтые глаза такие, да, прям янтарные, я бы даже сказала. Смотрите, даже вот брошечка идентична, у стрекозки янтарик идентичный с глазами этого льва.
А янтарь это магический камень, это даже не камень, а смола. И вот вас как будто бы вот волшебство какое-то, да, будет сопровождать. Вот как бы проблема эта решается волшебством. Она не решается долгое время, потому что обычных способов для ее решения не существует, а вы пользовались обычными человеческими способами, понимаете? И вот благословение это в том, что будет решаться волшебным способом. Ну, такая позиция номер 3. Похоже, Демид устал, слава богу. Позиция номер 4. Позиция номер 4. Благословение, которое в скором будущем вас ждет. Давайте смотреть, какая тут карта. Благословение, которое в скором будущем вас ждет. Какая интересная. Тут как будто бы и ключ, и перо, да, и книга. Но там еще как ничего не написано, получается. Правильно же? Ничего не написано. Вот это очень интересно, да, что открывается, может быть, какая-то чистая страница в вашей жизни. Вот в этом благословении, что, во-первых, ключ. Ключ – это самый главный талисман у нас с вами. Он всегда говорит, когда вы видите ключ, да, вы понимаете, что он открывает какие-то двери. Вообще карта показывает что-то такое яркое, новое в вашей жизни, новую тактику, новое, может быть, ну как новое поведение ваше, да, позитивное поведение, позитивное мышление. Но я здесь вижу знаки. Вот именно знаки на карте это самое главное здесь, потому что открывается дверь, открывается возможность, ключ есть, да, есть перо, которое пишет, но книга еще не началась. Значит, вы начнете писать новую главу вашей жизни. Открывается чистый лист, новая страница. Вы можете все переписать. Да? Дальше. Здесь кто-то может написать вам письмо и в чем-то признаться и что-то рассказать важное для вас, нужное для вас. Дальше, значит, вот как будто бы нужно вам понять, да? Вы рассказываете людям историю о себе. Что вы их будете рассказывать? Вот чем ваша история от других отличается? Что бы вы хотели рассказать? Как бы вы хотели, чтобы ваша история продолжилась, да? И благословение в том, что вот вы определите, как она хотелось бы, чтобы продолжилась. Она продолжится именно так. Именно так и никак иначе, понимаете? В этом суть этой карты. На самом деле карта показывает, что вы очень уникальный человек с уникальными способностями. И то, как вы вплетаете, ну, так скажем, нити своей жизни в этот мир, создает вот эту уникальную историю, которую вы здесь напишете. И вы познаете опыт, и вы построите свою судьбу, да? Вам нужно задать себе вопрос, что вы хотите изменить сейчас в своей жизни? Ведь самое время исправить. Что-то исправить. Вот благословение в том, что вы сможете это исправить. Сможете начать новую главу. Я считаю как? Что главное не извиняться сейчас перед кем-то. А главное отпустить свою вину и вину окружающих. Но больше не извиняться. Нужно скорее именно отпустить все, что с вами происходило, да? Но не извиняться перед кем бы то ни было. И не извиняться перед собой, а просто сказать себе стоп. Я могу покончить с чем-то старым и начать что-то новое, и для меня это важно. Вообще карта очень такая знаковая, интересная, и я считаю, что, может быть, вы даже будете писателем, потому что можете написать свою какую-то книгу, и, может быть, вы будете писать какие-то статьи, блоги, это тоже очень интересно. А вот этот ключ, да, ключ ведь это талисман для многих. Вы знаете, можно взять ключ. Вот у вас есть проблема, да? Взять ключ и сказать ему на нем, да, что я благословляю этот ключ открыть дверь, решающую мою проблему, да, или открыть замок моей проблемы. Разрешить эту проблему, чтобы она разрешилась наивысшим, наилучшим образом для меня и для всего мира, и для Вселенной. Повесьте этот ключ себе на шею или носите с собой. Понимаете? Но как только проблема эта разрешится, вам придется его убрать. Его не надо выбрасывать, не надо сжечь. Ничего не нужно. Просто убрать в ящик.
Все, проблема решена, вы его больше с собой не носите. Он может лежать в вашей шкатулке, дома или еще как-то. Но заговаривать этот ключ больше будет нельзя. Можно им пользоваться для дверей, но заговаривать нельзя. И взять потом, если у вас еще есть проблема, другой ключ. Вы вот одну решили проблему, можно взять второй ключ. Пусть решится моя проблема, откроет замок этой проблемы дорогой ключ, да? Ну, опять же, весишь или берешь с собой. И так по кругу можно использовать сколько угодно ключей. И они помогают, это правда. Вот такое волшебство. Ну, такая позиция у нас номер 4. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал. Ставьте лайк этому видео. Подписывайтесь на канал Школа Таро Альвиен, Элайф и Гадание, заговоры, ритуалы Карина. Всем пока и до новых встреч.